Краткое содержание рассказа «Стрижонок Скрип» Виктора Астафьева. Если в двух словах, то «Стрижонок Скрип» – это добрая поучительная история о крошечном птенчике, который остался без мамы, но выжил и научился летать благодаря птицам своей стаи. А теперь немного подробнее. Крошечный стрижонок Скрип вылупился в темной норке, а вскоре на свет появились его братья и сестры. Малышам было холодно в норке, и они принялись звонко звать маму. «Скрип, скрип!» Издалека послышалось ответное «скрип», и появилась мама-стрижиха, которая принесла кусочек дождевого червя и отдала его Скрипу. Он попросил еще, и мама тут же улетела. Вскоре она появилась с едой, но уже не обращала внимания на Скрипа, а по очереди кормила других птенцов. Мама-стрижа была добрая, но очень строгая. Отца маленьких стрижат убили злые мальчики из рогатки, и теперь ей приходилось одной выкармливать целый выводок. Когда у Скрипа появились перья, он решил узнать, что находится за пределами норки, но мама больно ударила его клювом. В большом мире стрижонка подстерегали серьезные опасности – хищные птицы, змеи, мальчишки. Однажды мама-стрижиха не вернулась в норку, ее унес в своих когтях сокол. Стрижата очень испугались, но вождь стрижей, Белое Брюшко, не дал птенцам погибнуть. С его подачи вся стая по очереди кормила сироток, пока они не подросли. Белое Брюшко первым вытолкнул из норки Скрипа, и тот, взмахнув крыльями, полетел. Он быстро научился ловить мошек, рыть норку, и вскоре стал совсем самостоятельным и взрослым. С приходом осени Белое Брюшко поднял всю стаю стрижей в небо, чтобы проститься с родным берегом и отправиться в теплые края. Скрип тоже прокричал «до свидания» и отправился за дальние горы и моря, чтобы вернуться следующей весной. Если вам понравилось видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на канал. А еще не забудьте рассказать о канале друзьям и поделиться с ними видео.